Бойтесь бунта, предательства и измены. Жизнь построена на принципах и законах, соблюдение которых гарантирует нам успешную, эффективную и счастливую жизнь. Бог есть Бог порядка, и Он установил определенный порядок во взаимоотношениях между людьми через институт власти. Существует 3 вида власти. Государственная власть, власть в церкви, власть в семье. Библия четко говорит, что каждый человек должен находиться под высшей властью. Сам Бог установил власть, и вся власть от Бога. Послание к Римлянам, 13 глава, с 1 по 5 стих. «Всякая душа да будет покорна высшим властям, ибо нет власти не от Бога. Существующие же власти от Бога установлены. Посему противящиеся власти противятся Божию установлению, а противящиеся сами навлекут на себя осуждение. Ибо начальствующие страшны не для добрых дел, но для злых. Хочешь ли не бояться власти? Делай добро, и получишь похвалу от нее. Ибо начальник есть Божий слуга, тебе на добро. Если же делаешь зло, то бойся, ибо не напрасно носит меч. Он Божий слуга, отмститель в наказание делающему злое. И потому надобно повиноваться не только из страха наказания, но и по совести». Правильное отношение и подчинение власти дает человеку возможность достичь максимума и осуществить все его мечты. Пренебрежение властью, которая над ним, приводит к бунту, измене и предательству, что в конечном итоге лишает человека всех благ жизни. И сегодня мы подробнее рассмотрим эту тему. Что же такое предательство? Предательство – это то же самое, что и измена Родине. За такие нарушения во многих государствах следует казнь. Наверное, не случайно выбрана именно такая мера наказания, потому что даже в Библии мы видим, что всех, кто предавал власть или близких, постигала смерть. Предательство во всех вариантах осуждается не только законом, но и Богом, так как это грех. Глядя на мировую историю, мы можем видеть, какие катастрофы постигали общество вследствие предательства, измены и бунта. Предательство чаще всего возникает там, где потеряно уважение человека к власти. Неуважение и непочтение – основа бунта, измены и предательства. Поэтому от неуважения и непочтения к старшим необходимо избавляться как можно скорее. Если мы теряем уважение и почтение к Богу, то наши взаимоотношения с Ним могут привести в конечном итоге к бунту и предательству по отношению к Нему. Подтверждение этому мы находим во многих библейских примерах. Поведение Давида с Версавией, многоженство Соломона, борьба Саула с Давидом. А ведь все это начиналось с малого, с потери уважения к Богу. Самый верный способ, чтобы искоренить эту проблему, покориться власти, утвержденной Богом, и восстановить отношения с лидером. Если же вы теряете уважение к человеку, занимающему более высокую позицию, то поговорите с ним откровенно, и ваше недовольство уйдет. Но если неуважение затаить в сердце, оно может перерасти в бунт, и тогда до измены и предательства останется только один шаг. Если не решить эту проблему вовремя, то она приведет к фатальному исходу. Трагический конец Авессалома тому яркий и поучительный пример. Вторая книга Царств, 14 глава, 25 стих. «Не было во всем Израиле мужчины столь красивого, как Авессалом, и столь хвалимого, как он. От подошвы ног до верха головы его не было у него недостатка». Здесь мы видим, что человек, достойный похвалы и признания, закончил свою жизнь трагически. Авессалома превозносили, и он, сосредоточившись на своей красоте и достоинствах, впал в грех. Первой причиной падения Авессалома стала его гордость. Обычно, когда человека слишком много хвалят, ему очень легко возгордиться. Поэтому, как правило, предательство и измена чаще всего подстерегает одаренных и талантливых людей.
Когда человек начинает думать, что он не хуже лидера и также много знает, это состояние сердца приводит к гордости. Написано, погибели предшествует гордость и падению надменность. Притчи 16 глава, 18 стих. Самый лучший способ выхода из этой проблемы – вовремя покаяться и разобраться в сложившейся ситуации. В Евангелии от Луки, 18 глава, 19 стих читаем. «И Иисус сказал ему, что ты называешь меня благим? Никто не благ, как только один Бог». Если мы не будем бороться и противостоять подобным негативным мыслям, то эти мысли будут господствовать над нами, и тогда уже никто не остановит человека от падения. Существует еще и вторая причина падения Авессалома – это его обида. Если мы посмотрим вторую книгу Царств, 14 глава, с 28 по 32 стих, то увидим, что он был слишком обидчив. Красота не спасла Авессалома, а обидчивость привела к падению и измене. Поймите, что всех обижают, и каждого из нас можно обидеть. Если вы обижены, исповедуйте свое недовольство, поговорив с обидевшим вас, чтобы обида не стала проблемой. Но если не контролировать свои обиды, они могут привести к катастрофе. Все, кто совершал такие грехи, как измена, бунт, предательство, навлекали на себя смерть. Авессалом ушел из жизни трагически. Каин умер жалким человеком. Иуда покончил жизнь самоубийством. Конец предателя всегда жалок. Остерегайтесь предательства, измены и бунта. Вы имеете право согласиться с вышестоящей властью или нет, но даже если вы не согласны с властью, то вы можете выйти из-под нее, отойдя в сторону. И тогда вы уже не находитесь под силой этой власти. Другой вариант выхода из подобной ситуации – вести диалог с властью, объясняя свою позицию. Таким образом, вы решаете этот вопрос демократическим путем. Золотые истины. Первое. Бог установил институт власти, и вся власть от Бога. Второе. Неуважение и непочтение власти – основа бунта, измены и предательства. Третье. Все, кто совершал такие грехи, как измена, бунт и предательство, навлекали на себя смерть. Четвертое. Очень важно наблюдать за собой, чтобы не попасть под осуждение и проклятие предательства. Пятое. Вы имеете право согласиться с вышестоящей властью или нет, но даже если вы не согласны с властью, то вы можете выйти из-под нее, отойдя в сторону. Молюсь, чтобы каждый из нас наблюдал за собой, и чтобы дьявол не посеял горький корень в нас. Пусть Бог спасет и сбережет нас от измены, предательства и бунта. Да благословит вас Господь. Для более глубокого изучения темы рекомендуем следующую литературу. Книги «Реформация», «Жизнь предсказуема», «Как стать счастливым», «Как встать, если ты упал», «Победа над искушениями, похотью и грехом», автор Сандей Аделаджа. Их можно приобрести на книжных раскладках. С любовью и молитвами о вас, старший пастор посольства Благословенного Царства Божьего для всех народов Сандей Аделаджа. Привет. Аминь. Спасибо, дорогой. Здравствуйте, церковь, еще раз. Сегодня я очень не хотел говорить на эту тему, потому что я всегда осторожно, я очень не люблю контролировать людей, или запрещать людей, или ставить людей в рамках. Из-за этого я не люблю говорить о теме бунта, потому что я знаю, как другие церкви, во многих других деноминациях и церквях, очень любят пугать людей бунтом нельзя говорить мощи, нельзя вообще задавать вопросы власти, или нельзя разговаривать с лидером или с властью, нельзя вообще говорить или вопросы задавать. Мы наоборот здесь говорим наоборот. Если я ваш пастор, вы должны мне задавать вопросы. Если я ваш пастор, вы должны возмущаться то, что вам непонятно. Видите, как наши сестры делали? Я сказал, что вы закончите в Стефанию, если вы не будете делать. Они говорят, нет, мы не закончим Стефанию. Я подошел к ним, дал им микрофон. Что вы сказали? Подтвердил одна
второе подтвердить, третье подтвердить. Я понял, что когда они возражаются вот так, это не потому, что они против меня, а потому что я не донес мои мысли. То есть я-то знал, что я хотел сказать, значит, оно вышло не так, как хотелось бы, чтобы оно вышло. Поэтому я взял очередные 15 минут, и да, поймал 15 минут, да? И эти 15 минут разъяснял, разжевывал, что имеется в виду. И в конце они тоже уже достали ручку и тетрадь, уже написали, уже все идут в школу. Вот теперь им хорошо, им не хорошо. И никто, наверное, Стефания не закончится. Только кто захочет. То есть, если бы они не говорили, если бы были церковь, где нельзя ничего говорить, а это где пастор говорит, нельзя возразить за пастору, это диктатура. И мы с вами уже вышли с одной диктатуры, мы не хотим попадать в другую диктатуру. Так что я не сторонник того, что если пастор, нельзя ему ничего сказать. Нет, надо говорить. Не надо его ругать, не надо нарушить субординацию, не надо в грубой форме это сделать, но надо с уважением высказать свои мысли. Вообще-то, если кто-то из вас попадал на наш духовный совет, все там говорят, и все имеют право. Это та атмосфера, которая должна цариться вообще у нас в церкви. Каждый должен возразиться. Вообще у меня такая тактика руководства. Я всегда говорю, если у тебя не из чего возразить, не с чем возразить, и не из чего сказать, у тебя нет мнения своего, тогда у нас проблема. У нас проблема. Если я собрал вокруг себя людей, которые не могут мне высказать свое мнение, вот даже на духовном совете, когда мы поднимаем какой-то вопрос, и все молчат, я так бьюсь, я толкаю их, пока каждый должен высказаться. Причем отличающее мнение. Я поэтому всегда стараюсь последним сказать свое мнение, последним говорить. Я как лидер говорю, как бы уже постановляю, уже принимаю решение. Но сначала все должны высказаться. И пускай эта атмосфера никогда не остановится у нас. Если у нас будет такое всегда в нашей церкви, если мы сможем сберегать вот такую атмосферу и такую манеру руководства, когда мы приветствуем критики друг друга, тогда у нас есть будущее. Тогда мы никогда не упадем. Тогда дьявол нас никогда не остановит. Но как только, что мы начнем говорить, нельзя говорить, не, это же пастор, нельзя. Как только, что мы начнем вот так говорить и делать, знаете, запомните, что конец наш пришел. Как церковь. Поэтому я, что я делаю, даже как старший пастор, я-то знаю, что из-за того, что многие из нас из советского воспитания, да, там власть неприкосновенна. Союз не решу, Да. Союз нерушимый, республик, свободна, да, очень свободный. Поэтому что ты еще хочешь? Все. Союз нерушимый, и раз нерушимый, что тебе сказать? Все, мучаешь. Нет, но мы не строим занавес, железный занавес. Нет. Церковь – это не железный занавес. Все должны иметь возможность говорить их мнение. И эта атмосфера свободы должна цариться у нас. И почему я говорю, что если вы моя команда или моя церковь, и у вас нет своих мнений, у вас нет своих может быть, критики или возражения, или это самое, тогда вы проблема. Почему вы проблема? Потому что если у вас нет своих мнений, и если вы не высказываете против, или, не обязательно против, какое слово? Да, за и против. Если вы не высказываете за и против,
и аргументировать, вы не умеете свои позиции аргументировать и настаивать, тогда почему вы стали проблемой? Получается, что, во-первых, если вы только соглашаетесь со всем, что я говорю, значит, я сделал из вас зомби. Значит, вы сами сделали себя однотипным, неоригинальным, в такой атмосфере не будет созидания, не будет оригинальной идеи, не будет разнообразия, не будет и прогресса, соответственно, не будет. Прогресс останавливается, когда там, где останавливаются критики, свободное высказывание и так далее. То есть мы должны поощрять такую свободу, чтобы была свобода движения и прогресс среди нас. И почему проблема? Вторая причина, почему проблема, когда люди не высказываются. Вторая причина, если люди вокруг меня не критикуют и не возражаются против моего мнения и моих предложений, и не аргументируют свои точки зрения, тогда у меня проблема появляется. Они мне создали проблему. Какую? Они создали впечатление, что я Бог. Потому что если никто меня не критикует, никто не возражается против моего мнения, я всегда прав, тогда гордость ко мне наступит. Они сделали меня гордым. И они меня будут ответственны перед Богом, что я упал тоже. То есть мы будем все ответственны. То это проблема. Братья, особенно братья, мужчины. Только что закончила конференция мужской и женской, между прочим, поздравляю всех. Вы теперь поняли, братья, почему Бог вам дал жен? Почему Бог вам дал жену? Именно ради этого, чтобы кто-то был, кто бы критиковал. Именно, да, именно из-за этого Бог дал жену. Чтобы кто-то был, кто бы критиковал. Чтобы кто-то был, кто бы видел другими глазами. Чтобы кто-то был, кто бы исправлял. Чтобы кто-то был, кто бы возразился. Но если ты ищешь жену, которая только будет говорить, да, господин мой, да, господин мой, то ты все, конец твоей жизни наступил. Это твой конец. Ты уже капут пришел, все, капут. Ты сам себе крест поставил. Итак, там, где нету критики, там, где нету возражения, там, где нету за и против, там, где нету аргументирования своей точки зрения, там смерть наступает. Понимаете меня, да? И поэтому за 14 лет я только один раз учил и проповедовал на теме бунта. За 14 лет. Не проповедую об этом, не говорю. Почему я специально не говорю? Не потому что нельзя учить людям об этом. И не потому что я поощряю бунт, но потому что я знаю, что у нас в обществе психология уже была напуганная, что власть это все. Надо только благотворить. Поэтому я специально избежал эту тему и только толкал. 14 лет толкал свободу. Говорите, что хотите. И как старший пастор, спросите у моих пасторов, как только, что я слышу, если кто-то, допустим, из дочерней церкви, приходит ко мне в центральной церкви, потому что многие из вас, я буду так говорить, которые из дочерней церкви, из-за того, что наша церковь большая, и вы меня не знаете, потому что вы пришли позже, или вы пришли, когда наша церковь уже большая, или вы пришли только в дочернюю церковь, или вы меня видите только на сцене, вы меня не знаете, вы не знаете мою натуру, вы не знаете, какой пастор Сандей. И, к сожалению, некоторые из моих пасторей, лидеров пользуются этим. И некоторые церкви дочерних, иногда люди приходят сюда и жалуются, и даже некоторые вообще не жалуются. Некоторые уходят из церкви, вообще от Бога, или в другую церковь, потому что они думают, из-за того, что у них был конфликт с лидером или с пастором. И лидер и пастор нельзя говорить лидеру или пастору, что они думают, что пастор Сандей такой же, нету смысла к нему идти. Нету смысла жаловаться. И поэтому они вообще уходят от Бога. Но когда ко мне доходят такие вещи, или люди сюда приходят в центральную церковь, я всегда что делаю?
я всегда звоню либо лидеру, либо пастору и говорю: слушай, дайте людям свободу. Дайте людям свободу, не мешайте, не препятствуйте. Пускай будет свобода всем. Я всегда пробиваю, чтобы не только я был таким, но чтобы вся наша команда была такая, чтобы мы дали свободу людям. И когда люди уходят от нас, я всегда говорю людям: благословляйте их, сейте их. Не думайте, если кто-то ушел от вас, не надо говорить, что он плохой. Нет, сейте его. Но есть случаи, когда действительно люди попадают в бунт. Но это не массовое явление в нашей церкви, на самом деле. Это есть, но иногда изредка бывает. Поэтому эту проповедь сегодняшний день, чтобы вот балансировать это, и чтобы это искоренить. Вы понимаете, да, что мы говорим? Но все-таки мы не хотим, чтобы вы поняли эту проповедь неправильно. Мы не хотим, чтобы вы поняли эту проповедь в том, что все, другое время наступило, пасторство Божие. Теперь мы будем запрещать всему. Не. Просто мы хотим, чтобы вы критиковали, чтобы вы возражали, чтобы вы сказали свое мнение, не нарушая субординацию при этом, не нарушая принципы Слова Божьего при этом. Понимаете, да, как можно это делать? То есть все равно с уважением, все равно почтением. И не попадая в бунт, и не попадая в предательство и измены при свободе высказывания свое мнение. Понятно, что я пытался говорить или не совсем? Но еще раз хочу сказать, что к свободе призвал нас Господь. Какая еще проблема есть, когда у людей нет свободы высказывать то, что у них есть на сердце? Если мы не даем свободу людям сказать, что они лицемерие будет царить в этой церкви, лицемерие и услуживостью, и лицеприятие будет атмосфера церкви. Это будет нездоровая церковь. И вы хотите такую церковь или нет? Никто не хочет такую церковь. Поэтому лучше, я всегда говорю, лучше я буду, как я всегда говорю, лучше я буду ярого льва укорить, и лучше я буду укорить ярого льва, чем воскресить из мертвую собаку. Потому что раз собака мертва, ты не воскресишь, ты не Иисус. Даже Иисус и собаку не воскресил, только людей воскрешал. Поэтому, когда собака, что такое мертвая собака? Если человек пассивный, да, пастор, да. А что ты думаешь? Не. А что мы будем делать? Не, что вы скажете? Это мертвая собака. Никому не нужна. Но мертвая, все, похоронить только надо. Но если это даже яро бутующий лев, я лучше пойду в пещере льва, или как это называется, не пещера, ров, в львиный ров, укорить и остановить, и укорить, да? Укротить бутующего льва, чем иметь дело с такой собакой, которая никому не нужна. То есть, если это говорит о плане церковной жизни, да, что это обозначает? Это обозначает, лучше буду иметь дело с проблемной, но искренним человеком. Но то, что люди называют проблематичными. Проблематичными или бутующим членом церкви, буйным, какое слово? Суперактивный. Какое слово еще? Как мы называем это? Необузданный. Такой, как Николай, допустим. Лучше буду иметь с Николаем дело, чем с какой-то мертвой собакой где-то. Правильно говорит Николай? Но я вам скажу историю нашей церкви. Я думал, что епископ это помнит с женой. Было время, вы не помните, но я помню. Потому что когда мы начали нашу церковь, я арендовал квартиру у епископа. Это они мне
предоставили квартиру жить. Слава Богу, а то я на улице бы жил. Но ничего. И благодаря этому они были администраторами в церкви вначале. И мы общались с ними, и они точно знают, потому что они администратор после Юрия Ивановича. И люди приходили к ним постоянно и жаловались. И все жалобы в основном только на одного человека, ну на двух. Но в основном на одного. В то время нам было где-то 500 человек. Первый год вообще-то наша церковь достигла где-то 1000. Но за первый год церкви от 200, точно, я знал не меньше, 200 до 300 человек ушли из церкви ради из-за одного человека, из нашей команды. И они в курсе, к ним всегда приходили, все жаловались. Ну, скажем, из двух людей. Уходили, представьте себе, чтобы начало церкви. Церкви где-то 500 или меньше 1000 человек. И ты хочешь наращивать, расти церковь. И тут люди уходят через одно. Кто-то уходит, кто-то приходит, кто-то уходит. Потому что они сталкивались с одним человеком. Все уходили, потому что сталкивались с одним. Или с двумя человеками. О, Боже мой, кошмар. Они уже ко мне пришли, говорили, пастор, все, церковь разбежится. И, вы знаете, из-за кого все ушли? Потапаева. Из-за Потапаевой. Зуба, ну, Саша, вы помните же, да? Ой-ой-ой, что только не было. Потапаева сейчас это уже ласушка. Это уже тише, ну, воды, или как это мы говорим? Тише воды. Да. Потапаева, который вы сейчас видите, это уже тише воды ниже травы. Вначале, когда она только что покаялась, ой-ой-ой, огонь пылающий. 180 градусов. Она везде, она все. Как остальные остались, не понимаю до сих пор. И второй, за который столько людей ушли, это Юрий Иванович. Он есть? Вот эти два у нас товарищи. Все. И пастор Люда, все знаете. И вы знаете, у меня был выбор. Очень серьезный выбор у меня был. Что делать? Запретить этих двух людей, Юрия Ивановича, Потапаева, чтобы люди оставались, или выбор надо было мне принять. Но я видел сердца этих людей. Потапаева и Юрий Иванович, у них были такие сердца, потрясающие, чистые сердца, хотели служить Богу. Но они оба пили по 30 лет. Только Юрий Иванович на 5 лет больше, или на 10 лет больше пил. Поэтому после такого Одиссея, да, и приключения жизненные, что хотите от таких людей? Они обижались по-страшному людей. И когда мы уже собрались, и мы уже думали, что делать с этими людьми. Саша Зубата, Беладошка, какие-то люди еще. Что с ними делать? Казнить или, ну, запятая, как там? Да, запятая или казнить или помиловать. Нельзя, как сказать? Казнить нельзя, помиловать. Где запятая будет? Казнить нельзя, помиловать. И мы решили, что делать. И вы знаете, что Бог мне проговорил? Очень поучительный. И я хочу, чтобы мы все послушали это слово. Бог мне явно и конкретно проговорил. И сказал, слушай, они-то вот эти проблемные и проблематичные, да, никуда не денется. Истина, так и есть. Проблематичные. Но они проблематичные, но преданные, верные и искренние. И Бог мне говорил, они
не уходят от тебя, не уходят и не отрискаются от видения. А те, которые соблазняясь от них, разворачиваются, уходят из-за того, что соблазнились, это самый большой признак неверности. Они неверны, и если ты выберешь их, уходящие сегодня, завтра ты тоже их обидишь. Будете с ними жить 10 лет, однажды ты тоже сделаешь что-то, что им не понравится. Если из-за того, что их обижают, они бросают видение, бросают пастора, бросают церковь, бросают даже Бога, с ними вообще не надо иметь дело. Пусть вся церковь уйдет таким образом. Но когда эти, которые, хоть обижают людей, но они хотят что-то делать, они хотят созидать и построить этот дом, они переживают за этот дом. И чтобы не случилось, они делают всякие грязные дела, они ошибаются, обижают, но они тебе отдают свою жизнь, свое сердце, они отдадут все и не предадут. Вот, лучше одного такого иметь, чем 100, те, которые обижаются. Поймите, друзья, всех нас обижают, и всех нас будут обижать. И если мы будем реагировать на эти обиды, если мы будем реагировать на эти обиды, и из-за эти обиды мы оставляем видение, тогда нет верности в нашем сердце. Я сейчас могу говорить, что есть разница между бунтом и просто человеком, который нужно исправить. Вот, допустим, Потапаева и это самое, они всегда высказывали свое мнение, не всегда соответствующее общему, да? Они всегда против идут. Но это нельзя перепутать как бунт. Вы понимаете меня, да? Это не... Вот, есть другие люди, которые люди жаловали в истории нашей церкви. Я сейчас смотрю, проблемные люди, которые у нас были. Второй такой человек, третий такой человек, на который в начале церкви очень сильно жаловались, которые из-за нее многие ушли, но теперь она стала человеком, а те, которые ушли, некоторые из них уже в могиле, некоторые из них в миру, некоторые из них пропадают, потому что те, которые уходят из-за соблазны, они неверны. Те, которые уходят из-за соблазны, это не твои люди. Но те, которые искренне ошибаются и искренне спотыкаются, таких людей надо терпеть, любить, пригреть, исправить. И, как правило, этих людей, когда вы исправляете, их не обижаются. Они каются и идут дальше, делают все правильно, как надо. Вот, и вот эти люди нельзя сказать, что они бунтари. Наташа, Юрий Иванович и так далее. Как только что их исправляют, они так каются, они так осознают и идут дальше. Братья и сестры, чему я это говорю? Иногда наши самые верные люди, это самые проблематичные люди. Это буйные львы, эти не наши враги. Не надо бояться этих буйных львов. Эти буйные львы, наверное, те, которые перевернут мир с нами, но если мы видим их реакции, их деятельность, активность, и мы боимся, и мы думаем, что потому что в других церквях окрестили бы уже Юрия Ивановича как бунтаря, окрестили бы уже Потапаева как бунтаря. Да, их бы окрестили бы выскочкой, и их бы вообще выгнали бы из церкви, уже поставили бы на них крест. Но тут, посмотрите, кем они стали. Потом была Зуба Анжела, вот на нее, она была лидером прославления у нас. На нее были такие же тоже жалобы. Но теперь те, которые на нее жаловались, их уже нет, а она вот с кем стала. А потом была Алена Добровольская, которая тоже
соблазнились многие и ушли. Но они же ушли. Теперь возможно, кем она стала. То есть проблематичные люди, надо понимать, надо знать разницу между бунтарями, предателями и просто люди, которые имеют проблемы с характером или несовершенные люди. Мы все несовершенны. Поэтому нужно таких людей наоборот ценить. Но к чему я это говорю? Потому что вот эти люди, они обычно одаренные люди. И люди не всегда их понимают. И всегда действительно у них характер, всегда. Вообще-то творцы истории, нельзя, чтобы они были все серые мясо, как все. Они всегда будут какие-то другие. Они выделяются. А вот зачастую люди не любят тех, кто выделяются. Потом были проблемы с кем? Люди говорили, со мной, да? Ну, постоянно со мной. Но со мной проблема постоянно. Куда денешься? Я же творец истории все-таки. Моя профессия обижать людей. А потом каяться. Но, короче, вот масса таких ситуаций. Но я не хочу, чтобы... Но слава Богу, что Бог... Потому что вот эти люди все. Потапаева, Добровольская, Юрий Иванович, Анжела Зуба. Когда ты им говоришь, вот исправляешь, я даже некоторые из них наказывал, ты уже думаешь, все, развернулся и просто... Нет, я в шоке. Их больше всех обижаешь, их больше всех наказываешь, а они остаются с тобой, ты думаешь. А если бы я уже поступил с ними, как все остальные говорили, никто бы с тобой не пошел бы на войну, на фронт. Потому что те, которые убежали, они что, пойдут? Поэтому, это я говорю эти примеры все, чтобы подтвердить, что нормально, когда люди говорят нам. Нормально, когда люди высказывают свое мнение. Но, конечно, были еще у меня, Татьяна Шурай, что-то не получилось у меня ее сделать, кривого сделать прямой, да, у нее оказывается внутри. То есть, когда содержание, то есть вопрос какой бывает. Вот содержание другое. У этих людей, которые я назвал, надо видеть суть их. То есть суть их правильная. Да, тактика, может быть, методы, может быть, реакции неправильные, но вот суть правильная. Но когда суть неправильная, вот, то есть ничего уже не сделал. Что только не сделал бы. Кривого получается, не получается исправить. И когда это случилось в ситуации с этой Коршиновой, между прочим, то же самое. Что уже с ним не сделали. Но Кривого не получается исправлять. И когда мы уже обсудили это на духовном совете, я говорил, и многие говорили из пасторей, что такую тему надо считать. Именно за бунт, предательство и измены. Потому что пастора говорят, что сталкиваются с этими явлениями, с этими, что есть люди такие, которые просто неправильно и попадают в этот грех бунта, измены и предательства в церкви. И я думаю, может быть, не надо, чтобы не напугать людей, но я потом понял, потому что Бог мне 3 раза тоже говорил, вокруг этого времени, когда с этой Юрой. И когда слушаю уже с Юрой, это уже подтверждение, что все-таки есть необходимость, и есть нужда в том, чтобы говорить на такую тему. Что некоторые люди даже наивно или ненарочно попадают в такие проблемы. Проблема бунта и измены, она реальная. Вы читали историю, которую мы здесь читали о Авесаломе. Авесалом попадал в эту проблему, потому что гордость. У него получилось хорошо, а потом его хвалили, он красавец, был выше всех ростом, красивее все. И когда комплименты справа налево, конечно, можно попадать в такие проблемы. И у нас тоже очень важно, чтобы мы были осторожны. Когда мы читаем, мы начинаем быть уверены в своих силах, что я такой хороший, я такой красавец, у меня
Я умный. Когда мы уже начинаем о себе говорить такое, что я умный, я не хуже, я не хуже кого-то, у меня, но я так много знаю. Вот это уже есть начало падения. И это была проблема Авесолома. Если вы подходите с этой позиции, что а я лучше знаю пастора. Если ты лучше знаешь, чем он, почему не тебя, не ты там стоишь? Почему не тебя Бог поставил? Почему его? Если ты даже умнее, чем пастора, может быть, Бог тебя привел, чтобы добавить к этому пастору. Потому что раз не ты там все-таки, это говорится о том, что Бог что-то видел в этом человеке, кто там стоит, что в тебе он не видел. И если его поставил, значит, даже если ты где-то умнее, принеси то, что у тебя есть умнее. Принеси, что у тебя есть, то, что ты знаешь, и он не знает. И помоги ему. Поэтому, наверное, Бог тебя и привел к нему изначально. Бог тебя привел к нему, чтобы именно поддержать ему его руки. Помните Моисея и Аарона, да? У Аарона был то, что у Моисея не было. Но, потому что Моисей не мог говорить, но Аарон зато мог говорить. Так что у него был очень важно то, что у него не было. Но если он начнет говорить, а без меня что ты сделаешь? Я же могу лучше тебя говорить. И если бы он взял бы власть в свои руки, то случилась бы беда. Бунт – это когда человек конкретно выступает против установленной Богом власти. Вот что такое бунт. Он выступает, он не просто корректирует. Поэтому корректировка – это другое. Корректировка – это хорошо. Ты корректируешь человека, чтобы его улучшить. Но бунт, измены и предательство – это когда ты не просто идешь против установленной власти, ты идешь против, выступаешь против и намерен свергнуть эту власть. Вот тогда это уже проблема. Но если я корректирую, исправляю или критикую, не для того, чтобы унижать, сместить, ущемлять, если не с этой точки зрения, а с точки зрения, чтобы стали лучше, тогда это хорошо. Корректировки и критики. Но если с точки зрения, Бог-то видит твое сердце, и люди видят, люди тоже видят. Если это ты делаешь, чтобы авторитет пастора снизить, или лидера снизить, или чтобы, человек этот ударит лицом, или чтобы посрамить его, сказать, что я ему сказал, я умнее. Тогда тебя Бог посрамит. Потому что Бог стоит за свой помазанников. И Бог исполняет Его слово в отношении их. Потому что Он говорит, что идите от моего имени. Он говорит, кто вас принимает, меня принимает. А кто вас отвергнет, он меня отвергает. Все. Богом будешь иметь дело. Потому что это страшное дело. Итак, что такое бунт? Измены и предательство. Это когда ты выступаешь против Богом установленной власти. Не с точки зрения улучшения и подкрепления этой власти, а с точки зрения снижения, посрамления или свержения этой власти. Ты все, ты заработал такой. Не хочу вообще приблизиться к такому человеку. Ты заработал такую, что страшно дело. Вы что, не видели, как все закончили?
между прочим, некоторые из нас, слушайте меня внимательно, мы насчитали интернет, насмотрели интернет, всякие каналы, телевизор, и мы наслышали всякие гадости, что обо мне говорят, о нашей церкви говорят, и мы задумались, замнели себе такое, о том, что неверующие же говорят, неверующие, мир же на телевидении, по интернету же ругают церковь. Я же тоже могу ругать, даже если я в церковь хожу. А неверующие написано, что не будем судить внешне, потому что они еще не знают. Но будем судить именно внутренне, те, которые внутри. Потому что если ты внутри уже увидел Божью благодати, ты знаешь истину. А те, которые отошли или внешне, Бог еще дает им благодати, может быть, они придут к спасению. Потому что если бы Бог судил, те, которые внешне, никто бы никого без нас не был здесь. Потому что кто-то из вас тоже до прихода в церковь критиковали и ругали меня, и проклинали, и ненавидели черных людей, или не воспринимали темнокожих людей, и так далее, и такую церковь не воспринимали. Но теперь вы здесь, потому что Бог тогда вас не мог судить, потому что вы тогда не знали, что вы делали. Поэтому это в этом случае Иисус сказал, Господи, помилуй их, ибо они не ведают, что творят. То есть, когда люди в миру и ругают нас и бросают, и ты действительно ты думаешь, чего Бог пропускает это все? Почему Бог не наказывает их? Потому что люди это делают неведение. Но когда Бог поставил тебе под власти, и ты ведаешь, что ты делаешь, эта власть над тобой конкретно, и ты идешь против этой власти, вот и тогда это уже страшное дело. Поэтому, если вы насчитаете эти все интернеты и телевизоры, посмотрели, считали, и говорите, что, тоже могу говорить, как хочу. Но Бог поставил эту власть над тобой. Это уже страшно. Потому что ты можешь не согласиться с пастором. Ты можешь не согласиться с лидером. Имеешь право. И ты даже имеешь право критиковать. Ты даже имеешь право исправлять лидера. Но с какой целью? И как нужно это делать? С уважением, деликатностью, почтением. Потому что бунт, между прочим, бунт и измена, и это все, начинается именно с непочтением. Не с почтением начинается. Непочтение. Поэтому даже если у тебя критика, сделай это с почтением. Когда теряется уважение к власти, установленной Богом. Вплоть до того, что это даже в семье. Если Бог установил, что это муж, и он глава семьи, всякое непочтение, предательство и всякое издевательство над властью, которую Бог установил, даже если он никакой, оно чревато каким-то последствиями. Чревато последствиями. Поэтому всякий бунт и всякое предательство начинается с утраты и утери уважения, почтения к этой власти. Братья и сестры, вам не надо меня уважать, потому что меня зовут Сандей. Вам не надо меня уважать, потому что я пастор или что. Но вас надо меня уважать, потому что это установленная Богом власть. Богом установленная. Надо Бога уважать в этой власти. Вы можете не уважать те, которые ко мне приходят. А мой пастор мне не авторитет. А почему? Пока я учился в университете, он кололся. Бог знает, что он занимался, когда я диплом защищал. Я его не уважаю, он мне не авторитет. Я говорю,
Но только вы, они так и говорят, любят так и говорят. Только вы мне авторитет, только вы, вот за вами могу. А он не авторитет. Вот, это и есть начало всего этого. Ты можешь его не уважать, что он не закончил университет. Ты можешь его не уважать, что ты умнее его. Но ты должен его уважать, что Бог его поставил. Потому что не уважая Богом установленную власть, значит, ты вообще прямо на Бога начинаешь тыкать это самое. Ты Бога не уважаешь. Потому что этим ты заявляешь Богу, что ты говоришь Богу, что он дурак. Ты говоришь Богу, что Бог неразумный, что чего ты кого-то поставил, кого я не могу уважать. Я не уважал твоего ставника. Значит, ты Богу говоришь, Бог ошибся. Значит, ты Богу говоришь, что он ошибся. Ты уже умнее Бога, он тебе докажет скоро. Так докажет, что ты лежишь, будешь стонать. Это мне рассказали на дне историю такую. В библейской школе учил, но Иисус Навин на прошлом месяце. И мне рассказал, я проповедовал там, о чем-то. И один человек рассказал мне об одном пасторе. Слушайте, это вообще забавная история. Этот пастор был конченным наркоманом. Пришел сюда, мы его вымаливали трудом, его вымолили с лапой сатаны. Он уже умирающий сюда пришел, никакой. И пришел сюда, стал человеком, потом стал пастором, душевной церкви. Вы же знаете, наверное, люди все говорят, что это самая большая моя слабость, что я всем даю открытое сердце. Все, возьмите все. Я же даю всем свободу. Душевную церковь, регистрируйся. Это твоя церковь. Это твоя церковь. Это твои люди. И он мне же так не делает. Он передо мной, пастор. А на самом деле, там в этой школе был его член церкви, который уже ушел. И он рассказывает, что целый год или 2 года он такой несет на пасторство Божие. А он душевный церковь. Запрещает людям ходить сюда на помазание. На пастора Сандей такой несет. Чушь. И свою, строит. Он варил свою кашу свою постоянно там. И люди эти нас вообще не воспринимают. Они, хотя все делали вид, что это пасторство Божие, что. А он себе соседал свое там на месте. А я тогда ничего не знал. Просто как это все разговор крутился. Этот человек потом обнаружили, что он заболел тяжело, раком. Или чем-то заболел. И кому побежишь? Когда уже врачи сказали, что идите гроб подготовьте. Пастор Сандей. Я-то не знал. Беру пастырь за него, молюсь и все. И Бог его исцеляет. И этот человек говорит, вы это не знали? Но видите, как Бог. Я-то не знал. Это потом вышло. Но вы видите, как Бог умеет корректировать. Бог исцелил по молитве того, на кого ты наезжал. Бог поставил на колени, именно чтобы никто не мог ничего делать. Он постился, молились по 40 дней, ничего не помогло. Пока не пришли к этому человеку, на кого наезжали. Тогда Бог понял. Бог посрамит любого, кто идет против его установленной власти. Не за себе я говорю, потому что в моем случае все любят уважать пастора Сандей, а вот те, кого пастор Сандей поставил,
У меня не авторитет. То же самое. Но один только приговор для людей, которые совершают этот грех. Только один приговор. И в Библии, и в современных сучасных обществах один только приговор на измены Родины, измены бунт против установленной власти, предательства страны или Родины, так же, как и в Библии. Один только приговор. Казнь. Смерть. В Библии это не называется казнью, но смертью наказывается. Иуду, помните, как Иуда закончил? Никто его не пристал перед судом, но то есть приговор одно и то же. А Весалом, помните, как закончил? Никто тоже его не судил, не поймали его, чтобы представили его перед судом. Но приговор то же самое. Если вы не уважаете человека, уважайте хотя бы Бога, который человека потерял на месте. Сначала все это начинается, как я уже сказал, потери уважения. Потом гордость. Потом бунт. А потом измена. И зачастую все начинается тоже с обидой. Кто-то обидел, кто-то так посмотрел, обиделся, ну я обиделся, все. И начинает зарабатывать такие проклятия на себе. Но еще раз, с другой стороны, хочу предупредить. Не надо эту проповедь использовать как повод, чтобы все поставить под запрет. Что ничего нельзя говорить. Поймите, есть разница между здоровой критикой и бунт и так далее. Понимаете меня или нет? Все понятно? Всем все понятно? Все. Я хочу попросить одного-два человека или три в зале, кто бы хотел добавить тому, то, что я говорил сегодня, к этой проповеди. Здравствуйте, дорогая церковь. Меня зовут Людмила. Я хочу тоже принести жертву, как бы искупительную для Господа. Много лет назад Господь, Он побуждал меня принести эту жертву, и я все время бунтовала против Него. Не просто против человека, а даже против Бога. Он мне говорит: иди и сделай. Но я сначала думала, что это просто мне так кажется. Но проходят годы, и все время я слышу этот призыв: иди и сделай. И вот 2 недели назад я уже приготовилась к этому, чтобы принести эту жертву. И я так волновалась, думаю, ну, Боже, как же я буду это все говорить при людях. Вот. И когда увидела этот наполненный зал, у меня получилось такое присутствие, такой поддержки, такой любви, как будто Дух Святой, живущий в вас, Он просто ободрил меня, наполнил меня и сказал: иди. Вот. Эта жертва, она здесь. Эта жертва, это 5 золотых украшений, которые лежат вот здесь, и 5 денежных купюр. Бог сказал: пойди. Я могла бы это сделать и сама, просто тихонечко бросить в ящичек и сказать: вот Бог, это твое. Но Он сказал: нет, ты выйдешь, скажешь перед людьми это, положишь эту жертву, вот, и разрушишь вот это проклятие идола, вот тот золотой телец, который был 20 лет просто вручен мне и хранился у меня, и он просто будет в этой пустыне разрушен во имя Иисуса. Пусть это все будет разрушено. Аллилуйя. Где второй микрофон? Дайте второй микрофон сюда. Ящик вот здесь она. Спасибо, благословляю вас. Положите все вместе сюда. Да, сумочки. Что-то упало, говорят.
Отсюда ничего не войдет? Господи, именем Иисуса, пускай всякое последствие, непослушание будет снято. Пусть благодать Божия покроет эту жизнь, и Божья благодать и возможности откроется для нее во имя Иисуса Христа. Аминь. Спасибо. Пастор Вера Пантелеймоновна. Я хочу для молодежі, для назидання, просто сказати. От я робила, ви знаєте, я вам вже говорила, що я робила головним бухгалтером. У мене руководитель на 12 років був моложе. Я була християнка, а руководитель, звісно, покаявся від мене. Ну, він як християнин, знаєте як, ще не утверджений був. І от, розумієте, всякі були ситуації. І от він приходить, заїжджав во двор машиною і починає всім роздавати по повній програмі. В тому числі і я попадаю під роздачу. Я мовчу, потім заходжу в кабінет до його, закриваю двері і вже я починаю йому розказувати, що це неправильно. Чоловік, випивши, заїхав, не можна так говорити. Треба, краще, щоб вас не бачили. Ну, в общем, ми там конфліктували, так сказати, по-хорошому. Ну, іначе обідався, ну нічого. І от один день, на другий день, а на третій день я бачу, планерка закінчилась, і я заходжу до його, закриваю двері, кажу, там во ім'я отчеству, я дуже вважала його, по ім'я отчеству, так, говорю. Значить, мир, він каже, ну, Пантелеймоновна, 50% ви винуваті, 50% я. Понімаєте, чоловік понімав мені, він бачив мені друга. От, як главного бухгалтера, тому що я бачу зі своєї сторони, які там неполадки. То есть это не есть бунт, это больше как бы здоровая критика, это, да? Да, здоровая критика, поэтому ніколи не надо бунтувати проти начальства, проти пастиря. Лучше ви прийдіть йому, скажіть глаз на глаз, і тоді буде все добре. І знаєте, я пішла вже на заслужений відпочинок, я проробила ще із ним, я 15 років з ним проробила. От, на одному підприємстві. І потім, коли я уходила, він плакав, він казав, Вера, не то, що я там така хороша, я знайшла виход з такої ситуації. То є виход, щоб не було бунта, треба завжди вийти к власти на переговори, на розговори, і тоді можна знайти. Спасибо вам большое. Обов'язково, спасибо. Все, благословляю. Драгоценная церковь, мне больно о этом говорить, что я буду говорить. Но я должна об этом говорить, чтобы было на созидание всем вам. Мой муж дважды поднял бунт на пастора Сандея. Первый раз 15 лет тому назад, когда пастор Сандей начинал только церковь. Он не захотел здесь состояться в церкви и сказал, что это учение не принимает. И пастора он не принимает, так как он есть темнокожий. Но послушайте, он темнокожий, но он белее всех нас перед Богом, потому что это большое счастье для Украины, что он есть у нас, потому что через него спасется весь мир. Это откровение получила лично я от Бога. И послушайте. То есть он не может следовать за темнокожим, хотя он верующий. То есть человек поднимает бунт, потому что пастор темнокожий. Послушайте, но я просила в молитвах, и Бог его миловал. 9 лет тому назад, когда я приехала после своих операций, он приехал со мной, он опять не захотел стать под покрытие пастора Сандея. Но Бог меня исцелил. И у нас 9 лет шла борьба дома за эту церковь. Пастор Лидия Белецкая здесь сидит, она немножко знает об этом, и пастор Василий. Пастор Василий сказал, Дмитрий, упадешь в искушение. Не вставай против этой церкви. Но, дорогая церковь, я 9 лет преубеждала своего мужа, что это правильная церковь, что это правильное учение. И мы расстались с ним, мой муж упал в искушение, мой муж начал жениться, распалась церковь. Извините, у кого-то есть проблема предстательной железы. Если у вас проблема с предстательной железой, будьте исцелены прямо сейчас во имя Иисуса. И знаете что?
Бог привел меня в эту церковь, и приедут мои дети. Через пастора Сандея было слово. Не хотел покориться, хотя Библия говорит, всякая душа должна покориться выше власти. Всякая душа. И я, и вы, всякая душа. И когда он не хотел, это закончилось, что не то, что он потерял церковь. Сам упал, загулял с какой-то другой женщиной и потерял все. Потому что если ты не покрываешься, покараешься, ты не под покровительством, нету покрытия у тебя. И пастор Сандея, еще немножко. И знаете что? Это и Бог привел меня через пастора Сандея, было слово сказано, что я сделаю здесь то, что не сделал мой муж. И я верю Богу, что я состоюсь, и состоятся мои дети, потому что мои дети тоже пошли за мной и идут за этой церковью. Все. Мои молитвы, мои здесь прославления. У меня месяц тому назад умер отец. Мой отец лежал в гробе, но я славила здесь Бога на ночном служении для того, чтобы он спасся, потому что 20 сентября он чуть не погиб. Спасибо, И только его все, мои молитвы все нормально спасают. уже, Будьте спасибо. благословенны. Здравствуйте, дорогая церковь. А я вот пример другого непослушания. Вот эти тихенькие, которые сидят, им говорит Господь в сердце, иди и делай. А они думают, вот нет, я еще не созрела, я еще не готова. Мне как-то неудобно. И на прошлое служение помазания мне Господь побудил принести жертву благодарения, я ее приготовила. И за тот успех, который Он мне дает в жизни. И этот раз я тоже приготовила, но сижу, думаю, просижу, нет. Но это слово, оно побудило меня выйти сюда и сделать то, что Бог положил мне на сердце. Вы видите женщину, которая в 85 году закончила институт, но муж военнослужащий забрал меня далеко, и я не работала практически 17 лет. И когда я пришла сюда в церковь, Дух возбудил меня заняться бизнесом. Я начала заниматься бизнесом, это было 4 года назад. И я не работала 17 лет, я как бы квалификацию потеряла и ничего не умела, единственное, любила убирать. И Бог побудил меня, говорит, начни с уборок. Я пошла, закончила курсы, начала работать домработницей. Сейчас у нас агентство христианское, называется Даркада. Мы трудоустраиваем таких же женщин, даем работу. И я сегодня приношу жертву благодарения Богу за то, что из простой уборщицы я стала руководителем отдела, руководителем этого агентства. Сейчас я даю возможность людям работать, тем, которые ничем не занимались, те, которые ничего не умели, чтобы они начинали с малого и из Золушки становились королевами. Какой ваш телефон? Потому что я хочу, чтобы в офис запомнил этот телефон, потому что я потом скажу, почему я спрашиваю. Телефон. Телефон мой 228 21 30. 228 21 30. И второй телефон 8093 393 74 72. Меня зовут Алла. Алла, слушайте, это действительно Дух Святой побудил вас выйти, потому что я как раз хотел делать объявление, и я уже забил. Кто-то обратился ко мне лично и просит не на уровне Киева, а на уровне Украины. Человек этот один из 3 или 4 ведущих руководителей нашей страны. Оказывается, что за нами наблюдают. И эти люди, которые мы всегда привыкли, что на нас давят и так далее, тайно послал кого-то ко мне и говорит, пусть пастор Сандей мне поможет, пусть кому-то даст мне на дом проработать. Только чтобы были верующие, порядочные, кому доверяют. Представьте себе. И поэтому я хочу, чтобы люди, которые могут работать домоработницы, но которые
подготовленные, которые уверены, что они могут работать у таких высокопоставленных людей, что вы подошли ко мне после служения, и вы тоже подойдете. Вы поможете нам сделать отбор, чтобы знать, чтобы мы могли сделать самого лучшего, который не позорит, а наоборот, который будет прославлять Бога в этом месте. И еще я хотела добавить, кто не умеет работать, у кого нет работы, мы со вторника начинаем курсы, месяц, 8 занятий, домработниц и уборщиц с последующим трудоустройством. Ладно. Обращайтесь по телефону. И еще в конце я буду стоять там, у меня маленькие такие рекламки, В конце вы подходите. подойдете тоже ко мне в офис. Но постоите, а потом ко мне подойдете. Здравствуйте еще раз. Я Алена Добровольская. Не, в принципе, я же не в обиду сказал. Я просто... В общем, для Да, я- доносения темы. Да, я просто... Да. Пока пастор проповедовал, я просто для себя записала какие-то мысли, да. То есть говорят, кто тут на меня жаловался. Жалуйтесь, хорошо. Говорите мне, я буду исправляться. И я, знаете, несколько пунктов для себя записала. Смотрите, вот это внутреннее несогласие, или как так называемый там бунт, или такое агрессивное свое мнение, оно, в общем-то, возникает у человека от неполной состоятельности. Потому что человек состоялся это тогда, когда он стал тем, кем он хотел быть. И обычно действительно у этих людей большое призвание. И знаете, самое главное, что мы с вами должны делать, если у нас есть такие предпосылки, это направить эту энергию в правильное русло. Найти себе какое-то дело, да, которое ты можешь сделать хорошо и быть от этого счастлив. И чтобы оно помогало, самое главное, людям. Потому что ты можешь быть счастлив только тогда, когда люди что-то получили. Это первое. И второе, если, допустим, идет какая-то критика, то критика всегда должна быть аргументирована. То есть всегда должно быть предложение сделать лучше. И я, например, для себя приняла решение, я никого никогда не буду критиковать до того момента, пока я не сделаю лучше. И это тоже, знаете, как один из выходов вот для тех, кому тяжело живется. Потому что этим людям, знаете как, вам неудобно с нами, но поверьте, нам неудобно самим собой. Это правда. Вот. Что нам нужно делать с вами, это, в принципе, учиться слушать и учиться послушанию и серьезно работать над своим характером. Потому что вот эти все вещи, знаете, они находятся в сфере действительно нашего характера. И мы должны с вами понимать, что наше место, которое Бог нам приготовил, никто его не займет, только мы его можем занять. Единственное, что как мы его займем и дойдем ли до конечной цели, до нашего большого призвания, да, не смирявшись. И самое главное, это проверяйте свое сердце и видите, есть ли у вас авторитеты в жизни, есть ли у вас люди, которые могут все-таки на вас влиять. Слава Богу, есть человек, который может на меня влиять, и я благодарна вам, пастор. Слушай, давайте возьмем наше хлебопреломление. Господи, в имени Иисуса, мы склоняемся перед Тобой сегодня. Давайте мы склонимся перед Богом и попросим у Бога, чтобы Он помог нам быть такой, как Он. Вы знаете, мысли о бунте ко всем подходят. И мы все должны противостоять этим мыслям. И давайте попросим у Бога прощения, у кого были какие-то проблемы или мысли. Давайте попросим, чтобы Бог сделал нас такими, какой Он хочет нас видеть. Такой, как Он. Какой, как себе. И пусть через это хлебопреломление, чтобы Господь очистил нас. Чтобы наше сердце исправил. И сделал нас, Господь, образом Его. Господь, в имени Иисуса, освети этот хлеб, освети это вино, и Господь, используй это во славу Твою и на благо нам, Господь, чтобы мы стали такими, как Ты, образом Твоим, именем Иисуса. Господь, я запрещаю эту проблему в горло,
Я запрещаю эти проблемы в груди. Запрещаю всякие проблемы болезни, недуги у людей. И прошу тебя, что когда мы сейчас будем принимать это хлебопреломление, чтобы оно стало здравие для нашего тела, чтобы это стало крепостью для нас. Благодарим тебя, Боже, что ты услышал нас. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Вы можете принять. Если у вас есть елей и платки, поднимите, пожалуйста. Господи, именем Иисуса. Также прошу тебя, прикоснись к этим нуждам. Именем Иисуса. Разрушаем всякое дело дьявола над этими нуждами. Постанавливаем, Господь, вмешательство Божие, исцеление, освобождение и благодать Божия на каждого. Именем Иисуса. Мы разрушаем всякое давление, всякое дело дьявола в этих вещах. Именем Иисуса. Мы постанавливаем решение, прорыв Божий и Божье решение на эти все проблемы. Благодарим Тебя, Господь, за это. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет: